иди. Вау! Смотри, рыбак мокрый весь. Цитадель, мы там были наверху. Ларка, я хочу, чтобы ты пошла туда, на центр. Я хочу, чтобы ты туда пошел. Что, нельзя? Вова! Вова! Ты хочешь доиграться? Кеда! А ты идешь? Ты хочешь, чтобы я убилась? Красоты! Вау! Вау! А смотри, тянет рыбу споймал. Безумное море, да? А, полетела. Классно, конечно.
похож. Котяче сімейство. Де котики? Он кормит, видишь? А смотри, какие толстые, Лариса. Голос зелен, голос зелен. Хозяин гарема. Обиделся. Хозяин гарема. Не подали ему. Ладно.